Доброго ранку, любі телеглядачі. Сьогодні 31 травня, четвер, а це означає, що завтра починається літо. Зацвітають тополі, над Києвом вже піднялася хмара тополиного пуху. Мешканці столиці вже відчули на собі наслідки щорічного цвітіння. Що ж робити у випадку, коли природні явища викликають дискомфорт? Про це та багато іншого розкаже нам наш сьогоднішній гість, кандидат медичних наук, лікар-алерголог Марина Васильівна Борисюк. Доброго ранку. Добрий день. Скажіть, будь ласка, що слід вважати алергією? Що це таке? Ну, аллергия, если говорить о термине вообще, то это измененная реакция иммунной системы. То есть в нашем организме есть система, которая нас защищает от всего плохого, но иногда у людей под воздействием очень многих причин, там, экологические факторы, да, нехорошая вода и так далее, то есть масса причин, в том числе и вирусные заболевания, эта иммунная система, она изменяется и начинает реагировать вот в возвращенном виде. То есть в большей степени на какие-либо продукты, на какие-то растения, там, деревья или, вернее, пыльцу деревьев, да, или что-то еще. Вот такое называется Извращенные реакции иммунной системы называют аллергией. Разумеется. Скажите, пожалуйста, какие бывают аллергичные реакции? Ну, аллергические реакции по симптомам вообще делятся на три большие группы. Это может быть связано с кожей, то есть это могут быть высыпания на коже, с зудом, сопровождающимся с покраснением. Это может быть реакция со стороны глаз и носа, скажем, да, то, что называют полинос врачи, когда есть насморк, когда есть зуд в глазах то, что сейчас, кстати, наблюдается в большей степени. И есть реакция со стороны легких, то есть это может быть то есть не легких, а вообще легочной системы. Это одышка, это приступы удушья и развитие бронхиальной астмы. Скажите, пожалуйста, как запобегать острым реакциям? Ну, для того, чтобы избежать острые реакции аллергии, конечно же, первоначальные, наверное, вот эти острые реакции, да, человек не может предугадать, то есть на что у него может возникнуть аллергическая реакция. Но если он уже знает на что это, скажем, по продуктам питания, да, то, конечно, это нужно исключать. Причем исключать в категорическом виде, совершенно находясь дома или вы находитесь в ресторане, если вы реагируете, скажем, на морковку или на помидоры даже, то есть не на банальные шоколады, на апельсины, на да, точно так же эти продукты нельзя употреблять. Все, что касается растений, то здесь уже немножечко сложнее. Нужно, конечно, прийти к доктору первоначально, если все-таки реакция есть, да, и выявить, на что именно, то есть выявить аллерген, на что человек реагирует. Ну и в летний период, как защищаться от этого. То есть это влажная уборка, это как можно чаще умываться, то есть там 3-4 раза в день это умывание, это спреи хотя бы с солевым раствором, которые могут промыть нос. Ну и, конечно, в зимний период это тоже лечение аллергии как таковое. Расскажите, пожалуйста, как выбивается забир аллергопроб? Аллергопробы проводятся по двум путям, то есть делаются одни на руке, которые называются пректесты. И такие аллергопробы проводятся только зимой, когда не цветет растение, травки и так далее. И аллергопробы делаются по крови. По крови они могут делаться в любой период, в период обострения заболевания, летний период, зимний, то есть здесь противопоказаний нет. Единственное требование к пациентам, чтобы они на протяжении трех дней как минимум не принимали противоаллергические препараты. Скажите, пожалуйста, вот такая страшная реакция, аллергическая, а шок. Скажіть, шок. Як Скажите, какие первые медицинские действия можно сделать до того, как прибудет три? Ну, нужно человека успокоить хотя бы словами, да, то есть усадить, дать ему, дать ему легкий какой-то теплый э, питье, как, чай какой-то может быть, да. И в этом случае можно использовать медикаментозные препараты, но не всегда они есть в наличии. То есть врачи, когда уже приезжают, они делают укол, укол специального средства, который быстро помогает. Но до прихода скорой помощи, кроме того, как успокоить человека, и, ну, может быть, дать таблетку антигистаминного, если это есть. К сожалению, здесь ничем не поможет. Поэтому хочу подчеркнуть, что э, вот эти реакции, да. І сама по собі алергія, вона да, дуже серйозна і дуже страшна. Тому треба не займатися обязательно консультироваться у врача, щоб не допустити розвитку анафилактического шока. шоку. Я знаю, що на заході часто бувають такі аксесуари або браслети з надписом медичного якогось якоїсь медичної речовини, або якоїсь алергену якогось, на який у людини алергія, для того, щоб в критичній ситуації лікарі мали. Мало mm -hmm. материала, за кем працювати. Скажите, у нас это распространено, и еще нет, почему? Ну, к сожалению, этого, наверное, это, наверное, не распространено в Украине. Я, к сожалению, не знаю, почему это. Это может быть, наверное, культура все-таки наших взаимоотношений, да, пациента и врача. Но если люди, которые страдают на аллергические реакции, знают, что может быть развитие вплоть до шока, когда они могут потерять сознание, и им не, ну, не, не будет оказана помощь специальная, да, они наверняка носят в записных книжках, да, или хотя бы знают, на что у них реакция. Чаще всего это могут быть э, анафилактики, обезболюючі препарати, які використовуються в стоматологічній практиці. Но, безобрасліти не поширені на Україні, якщо б їх вивели б, це, напевно, було б дуже хорошо. Скажіть, будь ласка, а які найбільш такі поширення алергени зараз в Україні є серед людей? Ну, что касается респираторных или вот пыльцевых аллергенов, да, то, конечно, слово амброзия наверняка уже знают все жители больших городов. Это середина июля, август и начало сентября цветет эта трава. Также есть такая трава тимофеевка, сорная трава, цветет она в тот же период практически, что и амброзия. В, в июне месяце это может быть крапива, это может быть такая трава из грястица. Это сорные травы городские, очень маленькие, незаметные совершенно, но они вызывают достаточно сильные аллергические реакции. А вот если такие э, аллергены, которые вызывают более острые, серьезные реакции, то какие из які, які них чаще всего трапляються в Украине? Ну, по поводу острых, это совершенно индивидуально. Да? Украина, к сожалению, не относится к тем странам, где замечательная экология. Поэтому для каждого человека помидор может оказаться тем, купленным даже на рынке, да? тем продуктом, который может вызвать вот такую серьезную анафилактическую реакцию. Что а бы есть... порадовали аллергикам людям, которые страждают на какие-то аллергические реакции? Что бы порадовали им? Я бы посоветовала, конечно же, обращаться к доктору. То есть то, что есть насморк, да, если за течение в летний период, казалось бы, такие простые симптомы, они, к сожалению, через некоторое время или на следующий год могут обернуться тяжелым удушьем вплоть до развития бронхиальной астмы. Поэтому я рекомендую всем пациентам, возможным пациентам аллерголога, да, которые сейчас в летний период страдают на аллергические реакции, обратиться к доктору и вспомнить об аллергии зимой, потому что зимой начинается истинное лечение аллергии. Ну и, конечно, всем не болеть и всем оставаться здоровыми. Умі красивої дуже вам дякую, пані Марино. Отож, ви чули стежте за своїм здоров'ям, обов'язково звертайтеся до лікаря і лікуйтеся.